Всем привет! Решили поставить у себя дома камин. Так как настоящий сделать это проблемно, заказали по интернету коробки, которые мы склеили, потом обклеили обоями, кирпичиками. Вроде получилось нормально. Внутри покрасили черной краской. Как бы копоть, наверное, изобразили. Внучок склеил колечки, тоже подбросил дрова в камин. Вот. Правда, немножко у нас его повело. Я думаю, это от клея и воды. Вернее, наверное, быстрее от клея. Вот. Так что камин получился вроде бы как бы настоящий. Осталось нам его украсить. Еще в поленницу дрова положить под низ. Было бы тоже хорошо. Так что в следующем видео покажем окончательную работу. До встречи!